사운. 일단 반갑습니다, 여러분. 저는 한국에서 사업하고 있는 로얄 마스터 정용호라고 하고요. Здравствуйте, приветствую всех. Я веду свой бизнес Atomi в Южной Корее. Меня зовут Royal Master Чон Йонгу. 제가 이렇게 또 러시아어로 이렇게 하는 세미나에 참여하게 돼서 참 영광이라고 생각을 하고요. Для меня большая честь присутствовать на семинаре на русском языке. 사실 그 줌으로 강의 안 한 지 꽤 오래돼가지고 강의를 잘 할지 모르겠어요. На самом деле давно не проводил семинары в Zoom. 저는 지금 현재 34살이고요. 그리고 33살인가? 그리고 지금 로얄 리더스 클럽이고요. Мне на данный момент 33 года. Я нахожусь в клубе Royal Лидерском. 현재 애터미 사업한 지는 약 한 5년 정도 된 것 같아요. И я веду 5 лет свой бизнес Atomi. 그래서 제가 오늘 좀 제가 왜 애터미를 시작을 했고 또 어떻게 했는지 좀 보여드리려고 하는데요. Сегодня я вам покажу, как я веду свой бизнес Atomi и как я его начал. 저 근데 이거 몇 분 하면 되는 거죠? 몇 분 하면 돼요? 마음대로, 40분? 50분? 마음대로 하세요. 네, 그럼 제가 PPT 좀 보여드리면서 좀 설명해 드릴게요. Поделюсь с вами экраном. PPT 보이시나요? 네. 네. 이 제가 트리케에서 그나마 좀 잘 나온 사진을 좀 고른 건데, 저는 지금, 주로 이제 트리케랑 유럽에서 사업을 하고 있고요. В основном я веду свой бизнес в Турции и в Европе. 음, 거의 한국에는 사실 잘 안 있어가지고, 오랜만에 지금 한국에 들어왔는데, 이렇게 또 줌 미팅을, 시켜주셔가지고 영광스럽게 지금 하고 있습니다. На самом деле в Корее я провожу очень мало времени. Сейчас вот спустя долгое время я снова нахожусь в Южной Корее и очень рад с вами присутствовать на Зуме. 제가 이 PPT도 러시아어로 다 그 번역을 했거든요. 근데 잘 맞는지 모르겠어요. 그럼 감안하고 좀 봐주세요. Я также перевел свою презентацию на русский язык, правда не знаю, все ли правильно перевелось. 네, 지금은요, 정말 자유롭게 지금 돈도 많이 벌고 있고요. 시간의 그 자유를 느끼면서 사실 애터미 선택을 한 거를 참 감사하게 생각을 하고 지금 사업을 하고 있어요. Я на самом деле сейчас уже имею высокий доход и очень благодарен Атоме тому, что я приобрел свободу во времени и финансовую свободу. 근데 사실은 제가 예전에, 한국에서 이제 회사를 다니고 있었어요. 이제 큰 외국계 기업에 다니고 있었거든요. Но раньше в Южной Корее я работал в большой международной компании. 근데 제가 지금 이렇게 다단계인 애터미를 선택한 이유는 바로 저희 아버지 때문에 제가 선택을 했는데요. И почему же я выбрал сетевой бизнес Atomi и выбрал его из-за своего отца? 이게 저희 아버지인데 저희 아버지가 지금 크라운 마스터예요. Это мой отец, он сейчас краун-мастер. 어떻게 보이세요? 지금은 뭐 되게 멋있게 이렇게 또 꾸며주셔가지고 이렇게 보이는데 옛날에는 사실 그렇게 좋지 않았었어요. Как он выглядит сейчас? Сейчас он уже выглядит очень хорошо, но на самом деле раньше так он не выглядел. 사실 저희 집이 예전에 저희 아버지 때문에 사실은 그래도 평범하게 살았었는데 저희 아버지가 다단계를 많이 하시고 또 사업도 잘 안 되셔가지고 그래서 되게 가난해졌어요. Раньше мы были такой средней семьей, но из-за того, что у отца не получалось в сетевых компаниях, также обанкротился бизнес, мы были очень бедны. 아마 저희 아버지가 그때 네트워크를 다른 회사에서 성공을 하셨으면은 제가 네트워크를 되게 좋아했었을 것 같아요. 근데 잘 안 되셨어요. 많이 안 되셨어요. И, скорее всего, если в других сетевых компаниях у моего отца был бы успех, я бы тогда к ним хорошо относился. Но у отца там не получалось, поэтому и к сетевым компаниям я относился плохо. 네, 근데요, 저희 아버지가 실패를 크게 하시고 저희 가족들 전체가 사실은 다 하고 있었거든요. 저희 아버지의 가족들, 저희 어머니의 가족들까지
다 했는데 다 잘 안 되신 거예요. 그래가지고 저희 가족만 가난해진 게 아니고 다 같이 가난해졌어요. И на самом деле сетевой бизнес вел не только мой отец, но и вся семья, то есть семья отца, семья матери, поэтому не только наша семья была бедная, но и в целом наши родственники. 그래서 제가 이 다단계를 너무 싫어했죠. Поэтому, соответственно, я очень плохо относился к сетевым компаниям. 그리고 저희 집에 옛날에 이 다단계 제품이 되게 많았는데요. 저는 쓰면서 도대체 이런 제품을 우리 말고 누가 쓸 수 있을까라는 생각을 되게 많이 했었거든요. И, конечно, дома у меня было очень много продукции от сетевых компаний, и я думал, кто же ее использует еще кроме нас. 네, 그랬던 기억이 있어가지고 저는 진짜로 이 네트워크 다단계 정말 싫어했어요. И так как у меня были такие воспоминания, я очень плохо относился к компаниям сетевого маркетинга. 그래서 저는 저희 아버지처럼 되지 않겠다는 생각으로 세상을 살았던 것 같아요. Поэтому я жил с мыслями о том, что я не буду таким, как мой отец. 여기 사진 보시면은 제가 이제 한국에서 그래도 친구들에 비해서 좀 빠른 나이에 그래도 좋은 회사에 이제 벤츠 코리아라고 이제 그 외국계 기업에 다니게 됐어요. И на фотографии вы можете посмотреть, я относительно быстрее, чем мои ровесники, устроился на хорошую работу, работал в Mercedes-Benz Корея. 제가 그 회사에 들어갔을 때 친구들보다 연봉이 한 두 배, 세 배 정도 더 높았고요. 그리고 출근 시간, 퇴근 시간도 아침 10시에 출근해서 저녁 5시까지만 일을 하면 되는 거였어요. И также, когда я работал в компании, мой годовой заработок в 2-3 раза превышал, чем у моих сверстников, и также работал я с 10 утра до 5 вечера. 그래서 모든 사람들이 저를 부러워했었어요. И поэтому все люди мне завидовали. 그 저도 되게 좋았어요. 아, 내가 앞으로 참 내 인생이 잘 되겠구나라는 생각을 했거든요. И я тоже очень был рад. Я думал, что все, в моей жизни пришел успех. 근데 돈을 많이 주는 회사의 특징이 뭐냐면은 그만큼 일을 많이 시켜요. И какая особенность у компании, где высокая заработная плата? Там, соответственно, много работы. 제가 일을 너무 많이 하다 보니까 저희 회사 같은 경우에는 프로젝트를 되게 많이 이렇게 그 하다 보면은 맡다 보면은 진짜 스트레스가 상당히 많은 시간에 그 짧은 시간 안에 들어오기 때문에 그래서 제가 일찍 퇴근을 해도 집에 와서도 그런 업무에 대한 걱정 때문에 그 너무 힘들었던 것 같아요. И так как было очень много работы, было очень много проектов, которые я вел, несмотря на то, что я рано приходил домой, но даже дома был этот стресс, были мысли о том, как мне нужно работать, как вести эти проекты, поэтому очень было много переживаний и стресса по этому поводу. 일을 더 하면 되는데 일을 못하게 컴퓨터랑 노트북을 다 뺏어버리거든요. 그래가지고 빨리 집으로 가라는 거예요. 그러니까 집에 가서 이제 고민인 거예요. 일을 다 못해가지고. И то есть, если очень много работы, мне нужно было, соответственно, больше работать. Но компания больше работать не позволяла. То есть, как рабочий день заканчивался, все отбирали и отправляли домой. И возвращаясь домой, я уже просто об этом беспокоился. 제가 이제 독일계 회사라서 복지가 그런 직원들의 이런 스트레스 이런 거를 줄이자 이런 취지에서 본사에서 나온 방책이 이제 그거거든요. 회사 직원들 일 못하게 노트북에 다 뺐자예요. 근데 한국에서는 일을 많이 시킨단 말이죠. 독일은 많이 안 시켜도. 근데 저는 일을 해야 되는데 일을 못하고 프로젝트를 끝내야 되는데 못하니까 집에 가서 스트레스를 받아서 맨날 이렇게 앉아 있는 거예요. 아, 어떡하지 내일은? И так как компания немецкая, то они также очень тщательно относились к своим сотрудникам. И это правило было из тех побуждений, чтобы сотрудникам помочь. То есть, как рабочий день заканчивается, отбираем все ноутбуки, чтобы человек больше работать не смог. Но в Корее работы было очень много. То есть, в филиале Корея работали сотрудники значительно больше, поэтому ноутбук отбирали, работать не позволяли. Я приходил домой и думал, как же дальше мне работать. 거기다가 제가 보니까요. 제가 사실 그 전에는 그 공기업을 사실 다니다가 이제 외국계 기업으로 옮겼는데 공기업 다닐 때는 사실 제가 느낀 게 뭐냐면은 나이가 들면 좀 편해지더라고요. И до этой компании международной я работал в государственном
предприятий и какая особенность у таких государственных предприятий, что чем старше мы становимся, тем работа становится более комфортной. 근데 이 제가 다니는 회사는 올라가면 올라갈수록 책임감이 더 많이 늘어나져가지고 저랑 같이 일했던 팀의 이제 높으신 이제 보스분들은 항상 그 내려가서 제가 보면은 쉬는 공간에 가서 보면은 그렇게 담배를 많이 피시고 그렇게 퇴근을 늦게 하시고 그렇게 스트레스를 받아 하시는 걸 제가 보고 나서 전 알았죠. 아, 내가 여기서 잘 되면은 난 저 꼴이 на겠구나. Там, где я работал, чем выше по должности мы поднимались, тем больше ответственности у нас возникало. И я смотрел на начальство и видел, как этот человек, он на перерыве курит очень много сигарет, он постоянно в стрессе, и понимал, что если я буду подниматься дальше, то я стану таким же, как и он. 네. 그래서 제가 그 다녔던 회사에서 보니까 이 벤츠라는 그 차를 타고 다니는 사람들의 직업을 제가 많이 봤어요. 근데 그분들의 직업이 대부분 이제 의사나 뭐 변호사나 아니면은 사업하시는 분들이었어요. И так как я работал в компании Mercedes-Benz, я видел людей, которые покупали наши автомобили. И это были люди, врачи, юристы или бизнесмены. 그래서 저도 이런 차를 좋은 차를 타고 가려면은 좀 뭘 해야 될까 했는데 제가 당장에 뭐 의사나 변호사를 될 수 있는 건 아니잖아요. 그래서 사업을 해야 될까 생각을 했는데 사업도 사실 쉽지가 않죠. 돈이 많이 투자가 되고 또 실패할 수도 있는 거잖아요. И поэтому я начал размышлять, кем же я должен быть, чтобы ездить на таком хорошем автомобиле. Юристом, врачом я сейчас стать уже не могу. Я решил заниматься бизнесом. Но и бизнес тоже начать непросто, потому что нужно много вложений и всегда есть риски. 그래서 어떻게 해야 될까 생각을 했는데 그 당시에 제 친구 중에서 한 명이 크게 이제 사업을 했는데 전 되게 잘 될 줄 알았거든요. 근데 조금 있다가 그 친구가 원래 카페를 차렸었는데 그 친구 카페보다 더 좋은 카페들이 근처에 생기더니 막 경쟁을 하더니 결국 제 친구가 차렸던 그 모든 돈을 투자했던 그 카페가 망하는 걸 봤어요, 제가. 그 친구가 그리고 빚을 정말 많이 졌어요. И я начал размышлять, каким же бизнесом мне заниматься. У меня был друг, который занимался бизнесом, он построил кафе, и я думал, что у него дела идут очень хорошо. Но потом я увидел, как вокруг этого места, где поставил кафе друг, начали строиться еще более лучшие кафе, и дела друга сошли на нет. Поэтому в итоге он закрылся, и при этом все деньги, которые он вложил, потерял и остался с долгами. 근데 그 친구가 옛날에 제가 이제 좀 어려웠어졌을 때 저한테 밥도 많이 사주고 해줬던 고마운 친구였거든요. 잘 살았어요. 근데 그 친구가 이 사업 한 번의 실패로 가족 전체가 다 가난해진 거를 제가 보게 됐어요. Но друг, он был очень хорошим, и также они жили очень хорошо, потому что когда мне было тяжело, друг всегда меня угощал. Но я увидел, как за одно мгновение из-за этого бизнеса вся их семья обеднела. 그래서 제가 이제 느꼈죠. 사업이라는 게 정말 쉽지 않구나. 잘 되는 것도 진짜 참 어려운 일이다. 실패하면은 이렇게 또 가족들이 다 같이 가난해지는 건데 난 절대 하면 안 되겠다라는 생각으로 저는 회사를 열심히 다녔어요. Поэтому я понял, что бизнес это оказывается тоже очень тяжело, и что в одно мгновение вся семья может стать бедной. Поэтому я решил дальше усердно продолжать работать в компании. 여기 보이는 회사들이 되게 우리가 잘 알고 있는 그런 브랜드의 회사들이잖아요. 좋은 회사들이거든요. 여기 다니시는 분들이. На экране вы видите компании, они всеми известны и очень хорошие. 근데 여기 다니시는 분들 중에서 회사 수입으로 아마 부자가 되신 분들은 아무도 없을 거예요. 뭔가 추가적으로 뭐 부동산을 했든 뭐 주식을 했든 비트코인을 했든 뭔가를 해가지고 아마 부자가 됐다면 그렇게 됐을 거예요. Но, скорее всего, сотрудники, которые работают в этих компаниях, они только своей зарплатой богатыми не стали. Даже если они стали богатыми, то, скорее всего, это дополнительный заработок, биткоин, инвестиции и так далее. 저도 그거를 이제 회사를 다니고 나서 알게 된 거죠.
И я это тоже понял после того, как проработал в компании. 내가 회사 수입으로는 절대 부자가 될 수 없다는 사실을요. То, что я ни за что не стану богатым зарплатой в компании. 그쵸. 여기 계신 분들 중에서 회사 수입으로 부자가 될 수 있다는 거를, 뭐 그렇게 생각하시는 분들은 아마 없으실 거라고 생각을 해요. И я думаю, вы тоже это знаете, что сотрудники здесь не могут заработать на заработке самой компании. 저는요, 평범하게 회사를 계속 다니고 있었는데, 어느 날 이제 애터미가 저한테 찾아왔어요. Таким образом, я работал в компании, был обычным сотрудником и встретил Атоми. 어느 날 저희 아버지가 이제 이 애터미를 이제 또 다른 네트워크를 시작하셨다는 얘기를 저는 사실 이전에 들어서 알았었는데, 어, 사실 금방 하다가 망해가지고 안 할 줄 알았어요. 근데 계속 하시더라고요. До этого я слышал, что папа начал новый сетевой бизнес и что ведет бизнес Атоми, но я не придавала этому значения. Думал, что немножко он этим позанимается, у него не получится, и он это оставит. Но он продолжал строить бизнес Атоми. 근데 여기서 그 로얄 마스터라는 직급에 그 당시에 이제 승급하셔가지고 크루즈 여행을 한국에서 유럽으로 공짜로 가니까 같이 가자고 하시더라고요. И в какой-то день стала новость, объявилась новость, что папа стал роял мастером, и подарок роял мастерам в Южной Корее — это бесплатный круиз по Европе. 그래서 제가 이제 좀 의심했던 게 이게 다단계인데 그게 말이 되나라는 의심을 많이 했었고 거짓말이라고 생각을 많이 했었죠. И здесь я начал сомневаться, думал, что это все ложь. 근데 이게 어쨌든 그 크루즈 아무나 갈 수 있는 거 아니잖아요. 사실 한국에서도 유럽 가는 거 어려운 일인데 크루즈로 공짜로 보내준다고 하니까 한번 믿어보자. 공짜라는데 믿져야 본전이니까 한번 가봐야겠다라는 생각으로 이제 간다고 했죠. Но я решил проверить, решил довериться, так как бесплатно отправиться в круизное путешествие по Европе, в Корее даже это очень трудно. Поэтому раз такая возможность вышла, появилась, то я решил поехать. 근데 저는 사실 공항에 가는 그날까지도 믿지 않았었어요. 왜냐면 저는 기본적으로 이미 실패를 많이 하신 아버지에 대한 믿음이 없었거든요. Но на самом деле даже до того момента, как мы не приехали в аэропорт, я не верил, потому что я видел, сколько раз не получалось других сетевых у папы. 근데 정말로 실제로 이제 가게 된 거죠, 유럽을. 크루즈를 타고. 그러고 나서, 이게 진짜 여행이구나, 라면서 즐겁게 여행을 하는데, 거기 계신 분들이 다 똑같은 로얄 마스터 분들이 오셨는데, 이제 자녀분들이 왔는데, 그분들이 애터미를 하는 걸 제가 보게 된 거예요. Но мы все-таки поехали в это круизное путешествие, было очень весело. Действительно, это оказалась путевка, и на этом круизе были также другие роял-мастера, они также были со своими детьми, и я увидел, как они ведут бизнес. 제가 그걸 보고 많이 놀랐죠. 아니, 왜 자녀를 시킬까? 왜 이 사람들이 즐겁게 또 이 사업 얘기를 하면서 할까? 세뇌를 당한 게 아닌가라는 생각이 굉장히 많이 했었어요, 그 당시에는. И я тогда был очень удивлен, как они могли пригласить в бизнес своих детей. Я думал, их запрограммировали. 그전에 제가 생각했었던 그 다단계는 나쁜 건데, 자식을 시킨다는 게 진짜 말이 안 되는 거였거든요. 그래서, 진짜 이거는 좀 이상하다는 생각을 많이 했었고, 직업이 없어가지고 지금 어쩔 수 없이 이걸 하는구나라는 그런 생각을 굉장히 많이 했었어요. Потому что на тот момент я очень негативно думал о компаниях сетевого маркетинга, и для меня было непонятным, как родители могут пригласить своих детей в такой бизнес. Для меня было это очень странным. Я подумал, может быть, они занимаются сетевым бизнесом, потому что у них работы нет. 네. 여행을 즐겁게 갔다 오고 на서 한국에 돌아와서 제가 애터미를 시작했을까요? И как думаете, после этого путешествия, когда мы вернулись в Корею, я начал бизнес Атоми? 아니요, 관심이 전혀 없었어요. 제가 할 수 있는 일이라고도 생각 안 했고, 하고 싶지도 않았었어요. Нет, я об этом совершенно не думал. Я думал, что это не мое, и у меня не было мысли этого начинать. 네. 근데 제가 궁금했던 게 거기 계신 분들이 저희 아버지가 돈을 많이 번대요. 그래서 제가 저희 아버지가 얼마나 버는지 한번 궁금해서 찾아봤어요.
Но мне было интересно. Люди на этом круизе говорили, что мой отец хорошо зарабатывает, и мне стало интересно, сколько же он зарабатывает. 근데 제가 저희 아버지가 실제로 어느 정도 버시는지를 제가 다 봤는데요. 실제로 굉장히 많이 벌고 계시더라고요. И я решил проверить, сколько же действительно он зарабатывает, и оказалось, зарабатывает очень хорошо. 그래서 제가 많이 놀랐죠. 왜냐면은, 사실 저희 가족이 저희 아버지 때문에 예전에 가난해졌다 그랬잖아요. 근데 그 빚을 저희 아버지가 사실 다 갚으시고 있는 그런 시기였었어요. 그래가지고 제가 그걸 보면서 좀 신기하다. 어디서 이렇게 돈이 들어와가지고 또 이렇게 돈을 버시고 또 옷도 사시고 하실까 이런 생각을 많이 했었거든요. И я был очень удивлен этому, потому что, как я говорил, моя семья обеднелась из-за моего отца, из-за того, что у него не получалось других сетевых. И на тот момент у него также уже были долги, и в то время он с долгами расплачивался. И для меня было удивительным то, что он расплачивался с этими долгами, при этом у него были еще деньги, на что он потом покупал разные вещи. 제가 회사를 다닐 때는요, 연봉 인상률이 많으면은, 진짜 많으면 한 15%, 10%고, 적으면은 동결도 있었고, 뭐, 1%, 2%도 있었거든요. И когда я работал в компании, процент повышаемости зарплаты был максимальный, это если хорошо 10-15%, но если минимальный, то либо зарплата не повышалась, либо там на 1 и несколько процентов. 근데 이 애터미로 아버지가, 연봉이 어마어마하게 퍼센테이지가 올라가는 걸 보고 많이 놀랐죠. 세상에 어떻게 이렇게 돈을 벌 수 있는 일이 있을까라는 생각을 많이 했어요. Но когда я увидел, в каком коэффициенте повышается заработок моего отца в Атоме, я был очень удивлен, как такое возможно в мире. 그래서 제가 애터미를 알아봤을까요? И как думаете, начал ли я узнавать о бизнесе Атоме? 안 알아봤어요. Не начал. 그냥 우리 아버지가 돈을 많이 버는데, 이게 3대 상속이 된다는 얘기를 들었는데, 이거를 나한테 줄까 아닌데 동생한테 줄까라는 생각을 했어요. На тот момент я это просто принял как данность. Да, мой отец хорошо зарабатывает. Я узнал, что ID передается также в наследство, и я просто думал о том, кому это ID перейдет, ко мне или к моему брату. 제가 이걸 할 수 있을 거라고도 전혀 생각 안 했고, 관심도 없었고, 그냥, 이거를 참, 우리 아버지는 그래도 노후 준비가 이걸로 되겠네라는 생각을 하고 그냥 끝났어요. На тот момент я не думал совершенно, что я могу начать этот бизнес, что я хочу его начинать. Я просто думал о том, что значит старость моего отца, она уже обеспечена. 근데 이제 어느 날 코로나가 온 거예요. Но в прекрасный момент началась пандемия, коронавирус. 사실 전 세계가 진짜 코로나 하나 때문에 많은 게 바뀌었잖아요. И на самом деле с наступлением коронавируса были большие изменения по всему миру. 저도, 회사 이제 매출이 많이 줄었어요. И товарооборот моей компании, он тоже значительно упал. 그래서, 사실 직원을 많이 뽑아야 되는데, 직원을 더 이상 안 뽑고, 직원들이 만약에 나가면은 더 이상 그 자리를 충원을 안 하더라고요. И то есть нужно было нанимать новых сотрудников, но это не происходило. И если сотрудники уходили, увольнялись, то на их место новых сотрудников также не нанимались. 그리고 제가 이제, 아시는 분 중에서 한 분이 이제, 자영업 하시다가 장사가 안 돼가지고, 그때 코로나 때문에 안 되셔서 이제 자살하시는 걸 제가 또 보고 좀 충격을 많이 받았죠. И также у меня был знакомый, у которого был свой малый бизнес, и из-за коронавируса в то время бизнесу пришлось очень туго, и он покончил жизнь самоубийством. 그래서 제가 그때 생각이 정말 많이 바뀌었어요. Тогда я очень переосмыслил свои мысли. 그래서, 내가 만약에 아들, 딸이 있는데, 예를 들어가지고 이런 병이 또 올 수도 있는 거잖아요. 그때 만약에 내가 그런 것 때문에 만약에 뭐 그만두게 되면은 생계를 할 수 있는 그런 게 없는데, 뭔가 이런 대비를 할 수 있는 게 없을까 막 찾아봤어요. И я начал искать, если у меня будет дочка или сын, и такая болезнь снова наступит,
то нужно мне какой-то запасной вариант, который будет мне помогать, от которого будет идти заработок. 그렇잖아요. 우리가 사실은 내일이라도 진짜 코로나보다 더 센 병이 올 수 있는 거잖아요. 그래서 저는 진짜 전 세계가 이거 하나로 이렇게 됐는데 뭔가를 찾아봐야겠다는 생각을 그때 되게 간절하게 했던 것 같아요. Потому что и даже завтра может прийти какая-то болезнь и намного сильнее, чем коронавирус. И я тогда действительно об этом очень много думал, что мне нужен какой-то запасной вариант. 근데 이제 아무리 찾아봤는데 뭔가 없는 거예요. И сколько бы я ни искал, ничего не было. 근데 크루즈에서 제가 애터미 Tại sao 얘기를 bị chín giờ bộ em khá sao thầy vừa đó 제가 em nghe ý bộ 제가 이제 그 크루즈에서 애터미 얘기 들었던 게 생각이 나는 거였어요. 뭐였냐면 이게 여행을 하면서도 돈이 나오고 뭐 아파서 병원에 있어도 돈이 나오는 그런 게 생각이 на더라고요. И здесь я вспомнил то, что я слышал в круизном путешествии, что бизнес Атоми можно вести путешествия по разным странам, и даже если мы заболели, заработок все равно будет идти. 그 제가 이제 열심히 알아봤어요. 왜냐면은 알아보는데 돈이 드는 거였으면은 절대 안 알아봤을 텐데 이게 시간만 드는 거라서 한번 제대로 알아봤어요. И я решил узнать об этом поподробнее. Если бы для этого мне нужно было бы что-то платить, я бы не узнавала об этом. Но так как для этого мне нужно просто было уделить время, я решил узнать. 그래서 제가 열심히 알아봤는데 이 사업이 제가 찾던 그런 사업이었던 거예요. И после того, как я узнал подробнее о бизнесе Атоми, я понял, что это то, что я искал. 이게 뭐 무료로 할 수 있는 그런 플랫폼 사업이고, 그러니까 제가 이전에 알고 있었던 그런 네트워크, 다단계에 대한 그 인식이 애터미를 알아보면서 많이 깨졌죠. Я узнал то, что это бесплатный платформенный бизнес, и он очень сильно отличается от тех сетевых, от тех пирамид, которые я знал ранее. Поэтому мои мысли очень сильно поменялись в этом плане. 네, 그래서 저는요, 어, 그 시기에 이제 코로나 시기에 애터미를 알아봤는데, 너무 좋은 거예요. 그래가지고 회사를 그만두고 바로 애터미 사업을 시작을 했어요. И тогда, во время коронавируса, я узнал подробнее о бизнесе Атоми, уволился с работы и начал вести бизнес. 근데 제가 약간 좀 그때 회사에서 이제 좀 오랫동안 일을 해가지고 또 약간 힘들었어가지고 좀 리프레시를 해야겠다 해가지고 사실은 뭔가를 해야 될까 생각을 했는데 또 애터미를 찾아봤는데 괜찮은 것 같아가지고 해봐야겠다 한번 제대로 한번 해보고 안 되면은 그때 가서 또 뭐 이직해도 되니까 한번 해봐야지라는 생각으로 그때 회사를 그만두고 시작을 하게 된 것 같아요. На тот момент я уже достаточное время работал в компании, но мне было очень тяжело, и я думал, что мне нужно немножечко передохнуть. Как раз я начал узнавать разные бизнесы и узнал о бизнесе Атоми. Меня он заинтересовал, и я подумал, что я хочу уехать в другую страну. И если у меня бизнес Атоми не получится, то я устроюсь на любую другую работу. 그리고 뭔가 그런 자신감도 있었어요. 이거 사람들한테 얘기하면 다 하겠는데? 내가 이거 보니까 너무 좋은데? 이 생각이 든 거예요. И на самом деле у меня тогда была большая уверенность. Я был уверен, что любому человеку, кому бы я не рассказал, он сразу захочет, что да, действительно, это круто было бы попробовать. 그래서 제가 정말 많은 사람들한테, 제가 아는 사람들, 동료, 친구, 다 얘기했는데요. 아무도 안 하더라고요. И я начал рассказывать всем своим знакомым, друзьям, но никто не заинтересовывался. 제가 1년 동안 가입하고 만든 회원이 50명이더라고요. И не, не. 1년이요. М. И за весь год своего, то есть первый год бизнеса Атоми, я зарегистрировал 50 участников. 이 50명도 실제로 제가 다 만든 것도 아니고, 뭐몇 분이 또 이제 건너 건너 만드신 건데, 어, 되게 쉽게 사업을 생각을 했는데, 너무 거절을 많이 당한 거였죠.
И на самом деле я не лично зарегистрировал, пригласил этих 50 участников, потому что некоторые были знакомые знакомых. Я очень легко об этом думал, когда только начинал, думал, сразу все люди согласятся, но на самом деле получил очень много отказов. 근데 저도 사실은 저희 아버지가 그 로얄 마스터도 올라가고 그 실제로 통장에서 돈을 버는 걸 봤어도 제가 사실은 그런 뭔가 필요한 시기가 되지 않아가지고 항상 그거를 거절했거든요. 나는 할 수 없다라고 생각을 하고. 그래서 저는 그 거절을 당해도 상처는 받았죠. 근데 이해는 했어요. 아, 이 사람도 아직은 나처럼 예전에 그런 시기인가 보다. 그런 생각을 했던 것 같아요. И так как мой отец был уже на тот момент роял-мастером, я видел, сколько он зарабатывает, и также со мной была точно такая же ситуация, когда я не принимал этот бизнес как свой личный, думал, что он мне не подходит, и я его вести не буду. Поэтому, когда я получал отказы, конечно, я очень сильно расстраивался, но я понимал, что это просто еще не пришло время этих людей. 제가 그래도요, 아는 사람들한테 다 거절을 당해도 이제 포기할 수 없잖아요. 그래서 이제 코이드 컨택으로 정말 많은 사람들한테 가서 애터미를 막 알리기 시작했어요. И таким образом начал получать очень много отказов, но сдаться же здесь я не могу, поэтому я начал выходить на холодные контакты, выходить на незнакомых людей и рассказывать об Атоме. 근데 시간이 지나면 지날수록, 이제 코로나가 더 심해져가지고, 밖에서 사람 만나는 것도 이제 어려워지는 그 시기였었거든요. 제가 이제 코이드 컨택을 막 할 때가. Но спустя время коронавирус еще более усилился, и уже нельзя было выходить на улицу, нельзя было общаться с людьми. А на тот момент я начал выходить на холодные контакты на незнакомых людей. 그래가지고 더 이상 코이드 컨택도 못하고 집에만 있는데, 야, 이거 도대체 어떻게 해야 되나 싶어가지고 막 온라인으로 사람들한테 막 메시지를 보내고 막 연락을 해봤었어요. И тогда я начал думать, как же мне вести бизнес. Я не могу выйти, встретиться с людьми, я не могу подойти даже к незнакомым людям. И начал писать людям в интернете. 그랬는데, 사실, 제가 사실은 뭐, 지금은 트리키에서 이제 멤버십이 많이 성장이 됐지만, 그 중간에, 정말 많은 국가에서 사실 실패를 했었어요. Несмотря на то, что сейчас в Турции у меня большая структура, но до этого я потерпел также очень много неудач в других странах. 네, 근데, 중간에 사실 힘든 것도 많았었는데, 포기하지 않고 했던 이유가 뭐냐면은, 어, 애터미만한 일이 없더라고요. 아무리 찾아봐도. 그러니까, 시간이 든 거지, 돈을 제가 잃지는 않았더라고요. И, конечно, было очень также много трудностей, но почему я не сдался и продолжил вести бизнес Атоми? Потому что я понимал, что такого бизнеса нет нигде больше, да, ни в мире нет такого бизнеса, и поэтому здесь я понимал, что я вкладываю свое время, но при этом у меня нет никаких вложений. 저 같은 경우에는 이제 처음에 이제 해외 멤버가 이제 좀 활성화가 된 게 이제 트리키 쪽으로 좀 활성화가 돼가지고 이제 그분들을 만나러 처음으로 이제 코로나 시기에 이제 만나러 갔던 그 사진이거든요. 이게. И как началась моя история с иностранными партнерами впервые, то есть это фотография, когда я впервые посетил Турцию во время коронавируса. 이때 그 사업에 관심이 있어 하는 친구가 한 4명인가? 한 5명 있었는데 그냥 갔어요. На тот момент было где-то 4-5 человек, которые были заинтересованы бизнесом Атоми, и я решил просто лететь. 가서 막 그냥 모르는 사람도 그냥 오라고 제발 내가 그 한국 화장품 얼마나 좋은지 알려주겠다. И 이러면서 계속 이렇게 사람들을 데리고 와가지고 막 세미나 아닌 세미나를 하면서 그렇게 다녔던 것 같아요. И я начал приглашать абсолютно всех людей на программу по уходу за кожей лица, рассказывая о том, что это корейская продукция, корейская косметика, чтобы вы пришли протестировать. И я начал так устраивать такие как бы мини-семинары. 그때는 진짜로 이게 되는 건가 안 되는 건가라는 생각을 많이 하면서 사업을 했거든요. На самом деле тогда я вел бизнес с мыслями о том, что
идет ли этот бизнес, развивается он у меня или нет. 이렇게 열심히 해서 멤버도 한 100명 정도 만들었는데, 다 막 물건을 산다 그랬는데, 사실은 오픈날 물건도 하나도 안 샀던 그런 시절도 있었었어요. И было такое время, когда я построил структуру там из 100 человек, и они все сказали там, что в день открытия они сделают какую-то покупку, но в день открытия никаких покупок не было. 그런 시절이 있었는데 포기하지 않았던 이유는 저희 아버지 통장에 들어온 돈이 이게 실제로 그 많은 돈이라는 걸 제가 알았기 때문에 야, 이게 되는 일이구나라는 생각을 계속 했던 것 같아요. Действительно, было очень много трудных моментов, и почему я не сдался, почему я продолжал вести бизнес Атоми, потому что я видел заработок моего отца и понимал, что действительно здесь может получиться. 지금은요, 정말 많은 멤버들이 생겼고요. 지금 뭐 아래에만 센터가 지금, 그치, 거의, 거의 40개 돼요. И сейчас, конечно, у меня уже большая структура подо мной и центров подо мной примерно где-то 40. 멤버도 거의 3만 명 이상 정도 되고요. И структуры подо мной также более 30 000 человек. 그래서 지금은 뭐 애터미를 통해서 진짜 인생이 달라졌죠. И сейчас, на данный момент, конечно, благодаря Атоме моя жизнь изменилась. 지금은요, 시간이 일단은 굉장히 많아졌어요. Сейчас у меня стало больше времени. 근데, 저만 많아진 게 아니고, 제 와이프도 많아졌고, 저희 와이프의 이제 장모님 장인어른 이건 사진인데, 이제 저희가 항상 그렇게 같이 여행 다니고 그래요. И времени стало больше не только у меня, но и у моей жены. И на фотографии вы видите мою жену, мою свекровь и моего свекра. Мы всегда вот так вот вместе ездим. 회사 다닐 때는 진짜 상상도 못했던 그런 자유로운 시간이 지금은 애터미를 통해서 생긴 거예요. И это свободное время, которое даже не представлялось тогда, когда я работал в компании, появилось сейчас благодаря Атоме. 지금 제가 크루즈 여행 2번 갔다 왔는데, 크루즈 여행은 진짜 너무너무 좋은 것 같아요. И в круизное путешествие я был 2 раза, ездил 2 раза, и действительно это было очень хорошо. 저희 장모님 장인어른도 처음에는 제가 애터미 한다 그래가지고, 사실은 좋게 생각 안 하셨어요. 왜냐면 결혼한 지 얼마 안 됐는데 갑자기 그 회사 그만두고 애터미 한다 그래가지고. И на самом деле, когда я начинал вести бизнес Атоми, мой свекор и свекровь, они не отнеслись к этому хорошо, потому что тогда я только недавно женился, и они услышали новость о том, что я увольняюсь с компании и начинаю бизнес Атоми. 근데 지금은 너무너무 좋아하시죠. 저 덕분에 뭐 자유 정말 그 뭐 크루즈도 가시고 진짜 즐겁게 지금 인생 지금 사신다고. Но сейчас, конечно, они очень этому рады, потому что благодаря мне они также были в круизном путешествии и также живут свободно. 이건 제가 한 2년, 3년 전인가 2년 전에 이제 트르키에 대지진 왔었을 때 그때 있었는데 제가 그때 어 많은 돈은 아니지만 이제 여기서 기부를 했었어요. И это фотографии были сделаны примерно 2-3 года назад, когда было большое землетрясение в Турции. Я также очень много помог на то время. 만 오천 달러인가? 만 삼천 달러인가? 그때 이제 기부를 했었는데, 제가 사실은 회사를 다녔었으면 할 수 없었던 그런 것도 이제 애터미를 통해서 제가 돈이 생기고 또 여기서 제가 이런, 사업을 하고 있고 그러다 보니까 또 받은 은혜를 또 갚고 싶은 그런 마음이 생겨가지고 할 수 있다는 게 되게 좀 신기하더라고요. На тот момент я пожертвовал где-то 13-15 000 долларов, и такая сумма, она невозможная для сотрудника, который работает в найме. То есть я бы не смог этим заниматься, если бы также работал в компании. Но благодаря Атоме, что я могу помогать людям, действительно, это очень удивительно. 저는 그리고 이 사업이 되게 감사한 게, 이 사업을 통해서 정말로 제가 회사를 다녔으면 항상 그냥 똑같은 사람들만 일을 하는 건데, 진짜 다양한 사람들, 진짜 나보다 더 대단한 사람들도 만나고, 그렇게 관계를 가진다는 게 되게 재밌더라고요.
И за что еще я благодарен бизнесу Atomi, за то, что если бы я постоянно работал только в компании, я бы виделся только всегда с одними и те же людьми. Но благодаря бизнесу Atomi я встречаюсь с разнообразными людьми, которые умнее меня, которые лучше меня. И это действительно общение с разными людьми очень здорово. 저희 파트너들이 저한테 그래요. 저한테 포기하지 않아서 감사하다고. 왜냐면은 제가 결국에는 포기하지 않아서 본인들까지 애터미를 하게 돼가지고 그게 감사하다는 얘기를 되게 많이 들으니까 고맙더라고요. И также я благодарен моим партнерам, потому что они постоянно благодарят меня за то, что я тогда не сдался. Ведь если бы я тогда сдался, они бы не узнали об этом бизнесе. 네. 그리고, 어, 이 사업이 결국에는 나만 생각하는 게 아니잖아요. 어떻게 보면 내가 이제 상속도 할 수 있는 건데, 참 이게 좋더라고요. 이게 사람 일이 내일이라도 제가 사실은 뭐 교통사고가 나서 죽을 수도 있는데 애터미를 하고 있으니까 자식한테 코드를 상속할 수 있다는 게 굉장히 좋더라고요. И мы также ведем же бизнес Atomi не только для себя. Мы можем передать наш ID в наследство, потому что мы никогда не знаем, что будет завтра. Мы завтра можем там попасть в аварию, с нами может что-то случиться. Но благодаря бизнесу Atomi у нас есть уверенность, то, что мы можем передать, оставить это нашим детям. 이 사진 보시면요, 여러분. 2000년 전이나 지금이나 사실은 노예들은 다 똑같아요. 근데 이제 본인이 노예인지 지금은 인지를 못 하는데 И на самом деле, вот вы видите картинку на экране, то, что 2000 лет назад и сегодня было рабство. Но рабство сейчас люди, они не осознают этого. 근데 저는 이제 애터미 덕분에 진짜 빠르게 사실은 일을 좀 놓게 된 거죠. Но благодаря Атоме я очень быстро смог оставить другую работу. 그리고 다들 아시겠지만 지금 뭐 AI가 진짜 어마어마하게 빠르게 지금 발전하고 있잖아요. И также вы знаете, что сейчас стремительно развивается искусственный интеллект. 지금 뭐 한국은 사실 택시도 이제 버스도 무인으로 이렇게 운전을 하는 그런 진짜 우리가 상상하지도 못했던 그런 시대가 지금 열리고 있는데 저는 이게 좀 무섭더라고요. 그래서 뭔가 대비를 해야 되는데 저는 그게 애텀이라고 생각을 하고 있고요. И сейчас на самом деле в Корее уже появляются, разрабатываются такси, автобусы, которые будут без водителей. То есть искусственный интеллект стремительно внедряется в нашу жизнь, и это даже на самом деле немного страшно. Я думаю о том, что нам нужно быть готовыми к этому, и в этом здесь хороший вариант это Атоми. 이거는 제가 트리키에서 이제 파트너들 한국에 올 때마다 이렇게 같이 단체 사진 찍고 하는 건데 너무 멋있죠. Это фотографии моих партнеров из Турции. Каждый раз, когда они прилетают в Корею, мы делаем общую фотографию. Не здорово ли? 이게 저만 이렇게 자유롭게 사는 게 아니고 제 파트너들도 이렇게 지금 자유롭게 돈 벌고 진짜 여행도 하고 그렇게 살고 있다는 거예요. И не только я свободно живу благодаря Атоме, но и мои партнеры. У них появилось больше времени, увеличился заработок, и они путешествуют. 그리고 애터미가 결국에는 나의 성공, 내가 성공하려면은 내 파트너를 내가 성공을 시켜야 돼요. И в Атоме, чтобы мне стать успешным, мои партнеры должны быть успешными. 저는 항상 그 직장 다녔을 때 경쟁 속에서 살았었거든요, 인생을. Когда я работал в компании, то всегда у меня было соперничество в жизни. 근데 이 안에서는 결국에는 내 파트너의 성장을 한다는 게 참 의미 있고 좋더라고요. Но в бизнесе Атоми, так как у нас в приоритете успех наших партнеров, то мне это очень приятно. 여기 계신 분들 중에서 그래, 너희 아버지는 돈을 많이 버셨는데 너는 뭐 애터미로 돈을 좀 벌었니라고 또 궁금해 하시는 분들이 계실 수도 있을 것 같아가지고 제가 진짜로 애터미가 어떻게 돈이 됐는지 좀 보여드리려고 하는데요. И, возможно, есть люди, которым интересно, да, которые спросят, твой папа хорошо зарабатывает в Атоме, а ты ли много зарабатываешь? 저도 이제 사실은 2020년에 시작을 하고 처음에는 돈이 처음엔 크게 그렇게 되지 않았었어요.
Я начал вести бизнес Atomi в 2020 году, тогда заработок, то есть он не пошел сразу. 이 도대체 이걸 하면서 이 사업이 도대체 돈이 되는 건가라는 생각을 처음에는 수없이 했었어요. И когда я только начинал бизнес Atomi, я очень много думал о том, что действительно ли здесь можно построить заработок. 거기다가 저는 사실은 저희 아버지가 물건도 많이 사주시고 아래 파트너도 많이 가입시켜주고 그럴 거라고 저는 기대를 했거든요. И на самом деле у меня были ожидания о том, что папа будет много покупать продукции и много регистрировать под меня людей. 근데 물건은 가끔 이렇게 사주시는데 아래 그 회원을 한 명도 가입을 안 시켜주시더라고요. Но оказалось, он совсем немного покупал продукции и не зарегистрировал ни одного человека. 그래서 저는 제 왼쪽, 오른쪽을 제가 혼자 다 했거든요. И поэтому свою левую и правую ветку я вел самостоятельно. 제가 물어봤어요. 아빠 왜 난 아무것도 안 해주냐고 했더니 자기도 이제 해줄 사람이 없대요. И я спросила у моего отца, почему ты мне не помогаешь, почему не делаешь? Он говорит, нет уже человека, кто бы тебе помог. 근데 아무튼 간에 처음에는 쉽지는 않더라고요. И, в общем, вначале было тяжело. 근데 제가 이제 2021년에 조금 멤버십이 조금 생겨가지고 이제 돈이 조금 됐어요. 아주 조금. И в 2021 структура немножко совсем увеличилась, и доход тоже был немножко. 사실 이 돈도 큰 돈 아니거든요. На самом деле это тоже небольшой заработок. 와이프한테 제가 이 돈을 이제 번 거를 보여주니까 이제 와이프가 사실은 이혼하자는 얘기만 안 했지 이혼하자는 그런 눈빛으로 항상 저를 보곤 했었어요. И на самом деле, когда я показывал свой заработок на тот момент в Атоме, моя жена, конечно, она напрямую мне не говорила о разводе, но ее взгляд об этом говорил. 근데 이제 점점 저도 이제 하면서 괜찮은 사람들이 점점 나오더라고요. И продолжив вести бизнес Атоми, начали выходить хорошие партнеры. 그래서 애터미로 이제 수입이 조금씩 되기 시작하더라고요. И теперь уже начал расти доход в Атоме. 그러니까 처음에는 뭐 50명이었던 회원이 뭐 100명이 되고 뭐 200명이 되고 그게 처음에는 굉장히 느렸는데 점점 속도가 빨라지는 게 느껴지더라고요. И если в начале участников подо мной было 50, 100, 200, то есть рост был маленький и медленный, но я почувствовал то, что он потом ускоряется. 그리고 이게 사람 한 명 한 명 들어올 때마다 대실적, 소실적이 저는 한 7번 바뀌었거든요. И на самом деле, когда появлялись больше людей в моей структуре, то такое значение, как большая или малая ветка, они также постоянно менялись. 그래서 아무튼 지금은 로얄 리더스 클럽에 지금은 들어와 있고요. Но в итоге сейчас я вступил в Royal лидерский клуб. 그리고 제 파트너 중에도 지금 로얄 마스터인 파트너가 또 있어요. 트리케에. И также в Турции у меня есть партнер, который стал Royal мастером. 지금은 즐겁게 진짜로 뭐 보신 것처럼 시간과 자유를 느끼면서 사업을 하고 있는데요. И сейчас, как вы увидели, я очень весело веду свой бизнес Atomi, имея финансовую свободу и свободу во времени. 제가 이제 파트너들이 다른 네트워크에서 오신 분들이 좀 계시는데 그분들이 한 얘기가 본인들이 했던 네트워크는 본인들만 사실은 성공했대요. 근데 자기가 데리고 온 사람들은 성공시키는 게 너무 어려웠대요. И у меня есть также партнеры, которые занимались другим сетевым бизнесом, и они говорят, что тогда, когда они работали, вели бизнес в другой компании, то там только они добивались успеха. А, Им было сложно своих партнеров сделать успешными. 근데 애터미는 나도 벌고 내 파트너도 돈을 벌 수 있는 그래가지고 참 쉽다는 얘기를 많이 하시더라고요. Но в Атоме могу зарабатывать и я, и мои партнеры. Поэтому они говорили, что сетевой бизнес в Атоме очень легкий. 근데 저는 이 기본이 되는 게요. 결국엔 제품이라고 생각을 해요. И я думаю, что основой всего этого становится продукт. 그쵸. 사실은 네트워크 회사들이, 정말 많잖아요. 근데 기본이 되는 제품이 안 되면은 내 주변 사람들한테 사실은 추천을 할 수가 없어요.
И на самом деле компаний сетевого бизнеса очень много, но если в таких компаниях не хороший, плохой продукт, то и рекомендовать своим знакомым я его не смогу. 그렇잖아요. 나도 안 쓰는 제품을 어떻게 내 가족한테, 내 친구한테 추천을 할 수 있을까요? 그거는 거짓말이잖아요. Потому что если этот продукт даже я не использую, как я могу советовать его своим близким, друзьям, своей семье? Тогда получается, что я буду лжецом. 근데 이 애터미는 기본이 돼 있는 거예요. 제품의 퀄리티가 좋기 때문에 나도 쓰고 내 친구도 쓸 수 있고 내 가족도 쓸 수 있고 그 기본이 된다는 거죠. Но в Атоме есть вот этот фундамент, то есть есть хороший продукт, поэтому могу использовать я и с уверенностью также рекомендовать своим близким, знакомым, чтобы использовали и они. 그래서 저는 지금 이 애터미 사업을 저희 아버지, 그리고 제 와이프, 제 동생까지 지금 다 하고 있어요. И сейчас бизнес Атоми ведет мой отец, я с моей супругой и моя сестренка. 제 동생은 지금 스타마스터고 리더스 클럽이고요. Моя сестренка сейчас стар-мастер и входит в лидерский клуб. 제가 이 사업을 계속 할 수 있었던 거는 사실 저는 그 믿음이 있었어요. 애터미에 대한. 뭐냐면은 저희 아버지가 굉장히 평범한 사람인데 이 애터미를 통해서 성공을 했다는 거는 진짜 누구나 성공할 수 있는 거다라는 생각을 많이 했거든요. И на самом деле, почему я смог продолжить и не сдаться, потому что у меня была вера и уверенность в Атоме, потому что мой отец, он был самым обычным человеком, и я понял то, что даже самый обычный человек сможет добиться здесь успеха. 그리고 사실은 가족끼리 이렇게 한다는 거는 진짜로 믿을 만하다는 거거든요. 진짜 나쁜 거면요. 가족을 데리고 올 수가 없어요. И на самом деле то, что бизнес Атоми можно вести всей семьей, это тоже о многом говорит, что здесь есть действительно большая уверенность, потому что это нелегко пригласить свою семью, и если мы ее приглашаем, мы должны быть уверены, что это хорошее что-то. 그렇잖아요. 사랑하는 자식한테 나쁜 거를 시킬 수는 없는 거잖아요. Потому что мы не можем пригласить, дать что-то плохое нашим любимым детям. 네. 그래서 저는 이 애터미 사업이요. 쉽지는 않은데요. 그런데 또 그렇게 어렵지도 않은 사업이라고 생각을 하고 있고요. И поэтому бизнес Атоми для меня, конечно, это не легкий бизнес, но и не такой тяжелый. 여기 계신 분들이 사실 처음에는요. 그 어려움이 있을 거예요. 근데요. 진짜 애터미가 되는 사업이고요. 제가 실제로 해보니까 진짜 실제로 그렇게 어렵진 않더라고요. 근데 본인이 굉장히 노력을 많이 해야 되는 거는 당연한 것 같고요. 그래서 많은 분들이 이 애터미에서 좋은 결과를 얻었으면 좋겠습니다. И присутствующие здесь люди, конечно, вы столкнетесь с трудностями, но а, по моему опыту здесь действительно можно добиться успеха, и маркетинг здесь действительно работает. Поэтому я желаю вам, чтобы вы не сдавались и шли до конца. 여러분의 꿈의 크기가 크면요, 진짜로 어려움이 있어도요, 그거를 다 우리가 이길 수 있는 거거든요, 사실. 근데 내가 조그만 일에도 사실은 그 어려워하면은 내 꿈의 크기가 사실 그만큼 안 된다는 얘기일 수도 있으니까, 아무튼 애터미는 되는 사업이니까 모두 성공하셨으면 좋겠습니다. 강의 여기까지 할게요. И, конечно, для этого нужно приложить усилия. Если ваша мечта будет большой, тогда вы сможете преодолеть все трудности и устоять. Но если вам трудно, даже если вы сталкиваетесь с маленькими трудностями, то подумайте о том, не слишком ли маленькая ваша мечта. Бизнес Атоми– это действительно работающий бизнес, поэтому желаю, чтобы все добились здесь успеха. Всем спасибо за внимание. 하르조는 마이크 켜져 있어요. 영감을 해주셔서 너무 감사합니다. 저희도 로얄 마스터님처럼 성공할 수 있도록 노력하겠습니다. Спасибо за вдохновение. Мы тоже будем стараться быть такими же успешными, и как вы. Спасибо всем за участие. Очень надеюсь, что этот семинар вам подарит вам новые идеи и вдохновение. 참석해 주셔서 감사합니다.
이 세미나가 여러분에게 영감을 주었으면 좋겠습니다. 네, 네, 정효 총장님, 감사합니다. 감사합니다. 끝난 거죠? 끝난 것 같은데요. 이명자님, 총장 끝났습니다. 감사해요. 네, 감사해요. 수고 네, 많으셨습니다. 감사합니다. 다음 주 감사합니다. 금요일 수고하셨어요. 날. 수고하셨습니다. Рада 좋은 была 밤 всех видеть. 되세요. До следующей пятницы. 스바시바. 감사합니다.